Неспокійна ніч на території Разанщини, вогник-вогник, жарко-жарко на території нафтопереробного заводу. Атакам все будуть лупити по, по Криму і здійснень прорив. А, а самопроголошений диктатор Білорусі Бульбашенко вже знайшов собі, куди втікати. Щоправда, місце якесь непевне правосуддя його там точно дістане. Про це не тільки говоримо. Просто зараз моє ім'я, Ірина Узлова, зі мною Традиційно щобудня Борис Тізенгаузен, політтехнолог, Борисе, Привіт, рада бачити. Слава Україні. Vitavau, Gervam Slava. Ну що 1 май відмітили радянський нафтопереробний завод все як вони люблять? А ми любимо подарунки робити окупантам. Ми ж люди вічливі про їхні скрепи пам'ятаємо, руйнуємо їх дуже яскраво. Внаслідок операції головного управління розвідки Міністерства оборони України в ніч на 1 травня за допомогою безпілотників на території РФ запалав Рязанський нафтопереробний завод. Про це повідомили наші джерела в спецслужбах. За свідченням очевидців перші чотири вибухи пролунали близько другої ночі. Після чого на території НПЗ. Не відбулося послідстві на землі, як пише влада, але відбулося послідстві везде, на самому заводі. Він сам відзеркалив цю атаку своєю грудю, отразив її і бачимо спалахи в небі величезні. І була масштабна пожежа. МНС оголосила небезпека дронів. Місцевий губернатор Пашка Малков занервував. Каже, да, атака безпілотників була. Крім того, були дрони в небі над Воронезької області. Там теж буцімто було чутно роботу ППО. Ну що ж, Рязанський нафтопереробний заводі в місті Рязані входить до НК Роснівті. Щось розніє втіряють на глазах. Да, очень очень знаковий завод. Третій по объему вообще в России нефтеперерабатывающий завод, представьте, 17 миллионов тонн нефти за год он может перерабатывать. Больше миллиона тонн за месяц. И, конечно, это ну, просто одна из самых главных э, целей, если мы говорим про НПЗ. По-моему, самый крупный там Омский у них, ну вот этот на третьем месте. Это прям идеально. В Воронеже нет данных про попадания вы еще раз в Воронежский, этот НПЗ их, но это вроде как там ну может не так удачно, как в Рязани, но и даже если только Рязанские НПЗ повредили, это вообще просто но ну, одна из ключевых целей нефтеперерабатывающей отрасли Российской Федерации. Плюс цена на бензин, на дизель растет естественно в России. Сейчас вот уже начали тягать из Беларуси топливо, дожились. Беларусь поставляет России топливо. Ну и самое главное здесь, вот главный вывод, что даже если нас кто-то просил не бить по нефтеперерабатывающим заводам, но, как мы видим, не сильно-то мы и послушались. Так, а власне, а чего мы и мали бы слухать и це ж дроны, а не ракеты західних партнерів. І таких атак, я бачу, буде дедалі більше. І хто нам что заборонить? Ніхто. Да, но я, знаете, я бы не акцентировал на этом внимание, если бы это не официально только было, но аж от целых четырех официальных лиц, представителей Соединенных Штатов, мы слышали рекомендации не бить по НПЗ. Вообще, конечно, странная ситуация, но уж извините, потерпите там на мировых рынках немножечко наверное, все-таки на несколько центов рост цены на топливо, ну, как минимум, несоизмерим с уничтожением украинского народа и украинских городов. Так ничего, потерпите, пешочком где-то походите, может быть, но зато российские танки российская техника останется без бензина а еще лучше без дизеля и без масел а, а еще лучше чтобы и российская сельскохозяйственная техника осталась тоже без топлива тогда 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 нам скажут что вы, это же теперь проблема может на э, мировых рынках, на продуктовых, это может косвенно повлиять на то, что кто-то где-то будет голодать немножечко, зерна не дособерет Россия. Ну, в первую очередь хорошо бы, чтобы россияне начали голодать, может на голодный, на голодный желудок и мозг работать начнет хотя бы. Сомневаюсь. Але з бензином проблеми вже є в Росії. Через атаки дронів на нафтопереробні заводи закінчується бензин. Пише про це видання Політіко. Хвиля ударів українських безпілотників по нафтопереробних заводах в Росії змусила Кремль захищати свої території, але не, не дуже то вийшло. І атаки призвели до раніше немислимого. в найбільшої нафтової держави, яка думала, що всіх на своїй нафтові газові голці буде тримати. Закінчується бензин. Пише Політико. За останніми даними ціни на диспаливо для російських споживачів. Злетіли майже на 10% лише за останній тиждень. Вартість бензину також досягла шестимісячного максимуму, збільшившись більш ніж на 20% з початку року, скільки поставки скорочуються, і дедалі більше підприємств мушені призупиняти своє виробництво. А як вони будуть це компенсовувати, Чим рятуватися і чим ось це теж може бути чрівата наслідками? Ну із запасів в Білорусі в першу чергу. Будут брать, потому что Беларусь сделала запас, ну, и на, так, на такой случай, в том числе. Ну и у России были запасы. Но мне кажется, что э, сразу три перевалочных базы, которые Беларусь использует, в том числе для забора сырой нефти и отгрузки уже продуктов э, нефтепереработки топлива, э, дизеля, керосина, э, они были атакованы. То есть это важный момент. То есть две в Смоленской области точно вот эти перевалки были. Мне кажется, Лукашенко нужно очень четкий сигнал послать, просто что э, будешь дергаться, будешь из запасов не дизель топливо, там бензин россиянам давать она она все сгорит на территории российской федерации все и дальше там разбирайтесь сами кто кому денег будет потом должен за это и так далее это один из бизнесов в том числе семьи лукашенко и довольно болезненно он будет на это реагировать поэтому э, снабжаешь ну я думаю что вот во время второй мировой войны если бы узнали, что кто-то там снабжает гитлеровские войска топливом и знали бы, где эти нефтебазы находятся. Ну а, собственно, так и поступали, бомбили немецкие нефтебазы в первую очередь. Ну а дальше, если бы узнали, что кто-то там из союзничков поставляет, то разнесли бы просто в пух и прах. Поэтому Лукашенко, мне кажется, пока с ним немножечко нежно обходятся. Но есть ощущение, особенно на фоне его заявлений, диверсанты, э, адреса киевских больниц. Помните, когда этот его глава КГБ тертель И мы знаем, что диверсанты скрываются в Киеве в больницах. Ты кто вообще такой? Вот, по, вот правда, ты со своей армией вместе взятый. Я думаю, что, ну, во-первых, две трети армии просто не будет воевать против Украины, это факт, против украинских войск. А во-вторых чего-то много стал себе позволять а Лукашенко. То он сидел тихо, потом каждый раз, когда его Путин к себе вызывает и пинает, иди, давай, угрожай всем. То есть он уже и угрожает всем подряд. Там Польше, Литве, какие-то вербовка в неимоверных масштабах на территории Литвы. Совместно, причем КГБ Беларуси, ФСБ Российской Федерации происходит там в промышленных масштабах. Поэтому пора э, гайки закрутить у Лукашенко куча болевых точек и транзит через его территорию в том числе и э, большого брата самого большого брата я имею в виду э, Китай то есть э, у него куча болевых точек которые на которые что-то стесняются нажать он такой же преступник как Путин абсолютно если бы он не дал в распоряжение в свою территорию. А вы помните, что еще и было время, когда с территории Беларуси и самолеты, ракеты запускали по нам. Было такое время и били баллистикой. А я уже молчу про войска. То есть, если бы вот оттуда, с огромной территории, с Беларуси у нас э, очень большая граница, если бы оттуда не зашли, не прикрылись Чернобыльской зоны, все было бы гораздо, ну все могло бы быть иначе, и не было бы возможно и Бучи, и Ирпеня потому что они бы они с той стороны не заходили. Ну, в общем, такой же преступник, такая же... И, в общем-то, должен также и отвечать, как Путин. Очевидно розуміючи те, особливо після протестних подій 2020 року, коли він себе незаконно поставив на місце президента, не визнаний багатьма країнами світу, самопроголошений диктатор. Лукашенко розуміє, що відповідальності йому не уникнути від неї, не відійти, і будує собі отходні путі, так би мовити. Величезну резиденцію під Сочі будують очевидно для Лукашенка для втечі з Білорусі при нагідний момент в горах під Сочі, резиденція з готелем з чи там є, є гардеробна, банкетна зала, кухня для холодних і кухня для гарячих страв? їдальня, вітальня, ванна, адаптована для маломобільних осіб: кінотеатр, охорона, робочий кабінет, басейн, російська і турецька лазня, масажна фітнес-зал за чим службова кімната охорони, пральня, серверня і навіть кімната для лиж? Ну, так, це він любить на, на лижах. От він якраз лижі і намилює, очевидно. За зверху ж вітальня 62 квадрати. Це все повідомляє нам за інсайдер, деться про це в розслідуванні Белсат і Белпол. Резиденція розташована в селищі Красна Поляна і буде поістину розкішною. Там оце в стилі Азаровщини і не тільки позолочені ручки на дверях, басейні кухні. Ну кошмар. В общем, очевидно, що ресторанний комплекс там ще більше за готель. У Белпол вважають, що новий комплекс будують для Лукашенка, оскільки в схемі купівлі, продажу і будівництва задіяні його найближчі гаманці і Компаньони, цей маєток Лукашенко припускають у Белсаті використовувати після того, як залишить президентську посаду добровільно або вимушено. Ну, оце, значить, я так думаю, що він якийсь наївний. Він думає, що в нього буде час і можливості втекти до Сочі, що його не, не настигне народна або гаська кара раніше. Чого саме Сочі? Він думає, що він там заховається. Ну, я так та думала, що може він усі дзінфіня більше проситиме притулок. Що ви бачите за цією воїстинно розкішним прихи? Я думаю, что он несколько запасных аэродромов готовит. В России самый нестабильный ему будет запасной аэродром, потому что он полностью привязан к Путину. Будет Лукашенко, смещение или там изменение власти, преемник немножечко не тот придет. Ну, короче, Назарбаев может рассказать. Всем популярно про гарантии. Все, договорился, поменялась власть, и начали откатывать назад, там ему гарантии. То же самое Лукашенко. Он фактически будет э, для чего он там Путину нужен? Для того, чтобы он, не дай бог, не дал где-то показаний потом. Если старая лиса захочет э, как-то там увильнуть от ответственности, мол, меня заставили, Путин меня взял в заложники семью и так далее. Вот, чтобы он никуда не дернулся, строй, давай тут резиденцию недалеко от путинской, кстати, одной из путинских, чтобы ты тут был в зоне видимости. А то, не дай бог, еще куда-то там убежишь, захочешь себя там за чистосердечное скинуть несколько лет. Так что нет, я думаю, у него несколько, то есть понятно, что Ближний Восток, там часто туда бегут, Китай, я думаю, это однозначно, гарантии у него там получены, mm -hmm. и, конечно же, страны Африки, то есть он там сильно подружился с некоторыми режимами, но это на крайняк, там климат, конечно, для Лукашенко явно неподходящий. Значит, что еще интересно, повыводили из собственности, да, на, на сына старшего оформлено, ну, компании с ним аффилированы вот эта резиденция, Пшонка <со> стайл такой вот. И странно, почему там и ленинской комнаты нет вот этим всем вместо аквадискотеки, чтобы они там вместо молитвы взывали к Ленину и говорили, куда же ты нас завел. Ну, в общем, все как всегда. Отвратительные, мерзотные диктаторы с их золотыми ручками, вот этими пыли собирающими портьерами и всем остальным. Поэтому, но есть ощущение, что в полной мере навряд ли он воспользуется этой резиденцией. По крайней мере, будет здесь эм, хныкать там, когда изгонят из Беларуси. Но это уже это хороший знак, э, что он уже чувствует одним местом, что скоро, возможно, придется действительно на лыжи становиться. Ну, хай на милю, але далеко він не поїде, як ми чудово розуміємо. Атакамці від штатів можуть зробити у військовому плані. Пише про це бізнес інсайдер, також про це писала Радіо Свобода Європейське бюро про те, що це дійсно є великим проривом. І ми напередодні почули заяву. Він Пентагону цікаву і про яку ми і так говорили, припускали, що насправді ніякої сотні нічого не обмежиться. І Пентагон на питання скільки можуть надати атакамців, сказав стільки. Скільки буде можливим і потрібним? Ось так, то їх може бути в принципі і тисячу, бо там є 1140, да, які вже не НАТО використовуються, але придатні для використання. Чи дійсно Кримом все почалось Кримом і закінчиться, і це стане великим великим проривом. Ну от, якщо мені не зміняють пам'ять, в одній з своїх операцій на Ближній Востокі США використовували 400 ну, з лишнім атакам. Сколько нам дадуть, і какого? какого какой модификации то есть пока что есть э, данные про то что прилетает именно с кассетным боеприпасом там Аксенов в последнее время посмотрите э, суббоеприпасы не разорвавшись ну, ядра ядра прям да больше ядра обережно от им камни с неба а теперь ядра с неба понимаете. да ядра с неба ядра. На, на получи значит э, насчет вот атакам, с которые могут бить по защищенным командным пунктом или по мосту, пока такой информации нет. Но действительно, при, не, при, при должном количестве, то есть здесь нужно понимать, чем, в чем преимущество атакамсов перед теми же Storm Shadow. Ну, атакамсы это баллистические ракеты. То есть они гораздо быстрее летят и быстрее прилетают. И, конечно, россиянам сложно их поймать, присловят, как правило, своими установками противовоздушной обороны, ну в прямом смысле, не ракетами, а в прямом смысле бьем по этим установкам. И очень неплохо очищается от систем ПВО именно атаканцами Крым. Без систем ПВО, без радиолокационных станций и станций слежения-обнаружения, ну, в общем-то, Крым вот как на ладони, Нич ничем не защищен, а россияне в милитаризацию Крыма в бабахали Э, приличных средств и, и и денег естественно там где-то еще ядерное оружие по идее в крыму должно было быть потому что замечали там как раз да. э, а, эти средства перемещения Так ну, вот это тоже тактично да якось ядерное сбоечение ну со... не нет данных что там есть именно ядерное оружие но был момент когда зафиксировали после аннексии крыма что там ездили вот эти спецавтомобили такие, которые перевозят именно вот похожие на них ядерные боеголовки. Поэтому все-все возможно, что могли попрятать в Крыму мест, куда Крым в принципе в свое время так при Советском, да, при Советском Союзе должен был отражать ядерные атаки. Ну, тех же американцев. То есть там штольни, там пустые горы, шахты запуска, там везде в Балаклаве тот же объект, сотка. Ну, в общем, куча всяких объектов, подземных, подводных, которые были предназначены для хранения и запуска, естественно, ядерного оружия. Или должны были выдерживать этот ядерный удар. Поэтому я вполне э, уверен, что россияне туда, конечно же, что-то перетащили. Коль ми вже згадали Америку, яка допомагає такам саме не лише то її такий яскравий, але суперечливий представник Дональд Трамп теж спробує допомогти Україні. Принаймні, видання Тайм пише про те, що Трамп визнає, що виживання української держави важливе для штатів, хоча вважає знову це не вперше вона ця заява, що воно має бути важливішим для Європи. Водночас Трамп спробує допомогти Україні. За його словами, Європа платить зараз не платить зараз справедливу частку, щоб допомогти Україні, хоча повинно. На це робити, каже, я хочу, щоб Європа платила. Ми маємо на мільярди доларів більше ніж у мають в Україні. Так не повинно бути. Має бути навпаки, тому що на них це впливає набагато сильніше між нами океани, між ними ні, зазначає Трамп. Ось так, але допомогти власне готовий. Ну, ми з вами завжди говоримо про те, що не знати, чого очікувати від Трампа, якої допомоги. Але отака от риторика, ну і те, що власне розуміємо, він. Хіба дав добро власне чи не гласне Джонсону, спікеру Палати представників, розблокувати нам допомогу і поставити все таки на голосування, свідчить про те, що допомагати Путіну він точно не планує? Um, ну тут логіка така, звісно тоді питання, просто, якщо в логіці Дональда Трампа, тогда вопрос, ну хорошо, от Афганістану допомагали там сумарно трильйон залили туди, і зрозуміло, що там. все оружие, деньги э, успешно были там э, коррупционным правительством в том числе украдены, оружие досталось талибам. Ну, в общем, тогда можно было сказать, а о чем мы там Афганистану помогаем. Пусть там регион им помогает, вот страны, которые вокруг, это не наша проблема, они от нас вон как э, далеко. То есть тут расстояние э, не, не важно, тут важно, ты э, претендуешь на роль. Государство номер один, борца за демократию. В твоей доктрине прописано, что ты должен защищать демократию а, не только у себя, но и в других странах. Ну, фактически есть. Поэтому, но что мне нравится в, в Трампе, Трамп всегда хочет, чтобы кто-то другой заплатил за. Ну, то есть он таким образом показывает, смотрите, какой я зубастый бизнесмен. Я заставлю платить Европу, потому что это их проблема, как он говорит, в большей степени. И если э, слова Трампа услышат, то они как раз для Украины будут э, это будет большим плюсом. Объясню почему. Вот Трамп говорит: мы даем 50 миллиардов, допустим, пусть и Европа столько дает. Мол, сейчас они там 30 дают, пусть дают 50. То есть он повышает расходы и э, заставляет Европу. Больше помогать Украине. Суммарно, после того, как Трамп начал там всем грозить, вы там давайте повышаете процент ВВП на оборонные расходы, суммарно Европейский Союз на 100 миллиардов больше стал тратить на оборону. Это хорошо. То есть это больше производства оружия, которое теоретически может нам достаться. Это больше обновления вооружения, там, техники, часть из которой старой может нам тоже достаться. Это больше помощь Украине может быть. Поэтому Трамп заставляет платить больше. И тогда он же не говорит, что США вообще тогда не будет помогать Украине. Потому что некоторые именно так это воспринимают. Если Европа не будет, то США вообще отказывается. Нет. Он говорит, давайте вы повышайте расходы свои. Все. И тогда будет у нас, считайте, X2, да, ну там, допустим, X2, а чуть меньше, США помогают, кстати, неизвестно, там, когда в следующий раз будет пакет, и Европа увеличивает расходы. Это нормальная история. Поэтому как Трамп никогда не перестроится из бизнесмена в политического деятеля. И может быть в каких-то моментах это и хорошо. Однозначно, а очевидно, що знаєте, хто ще не перебудується е, і чогось хоче перебудуватися політично діяча, хоча краще займатися йому тим, чим він міє займатися ну більш-менш непогано Я зараз. Про Ілона Маска він, значить, е, з'їздив до Китаю і видав нову порцію російських наративів. Одесу згадав, яку Росія може взяти чи не взяти. каже точно, Росія не заспокоїться, поки не захопить всі наші захоплені області, які вони включили в свою російську конституцію. Незаконно наша він їздить? Чого він вирішив? Він великий геополітичний діяч Борис. І оці. Я, я все не можу розуміти, кому він посилає оці меседжі. ну, Хто до нього буде дослухатися? Насамкіло, много хто його слухає, к сожалению, він є таким эм, очень качественним проводником. российских нарративов. То есть он, его сложно заподозрить в работе на Российскую Федерацию. То есть он богатый, один из самых богатых людей в мире. Он там владеет империей, Тесла у него, у него космос, у него Твиттер. То есть, ну, казалось бы, подкупить его, да у него он сам кого хочет, он купит себе небольшое государство, если захочет. Ну, это я шучу. Но значит, его настолько грамотно обрабатывают. Вот к Илону Маску должно быть много вопросов в разрезе того. Вот Китай считается, условно говоря, угрозой для Соединенных Штатов. Ты, Илон Маск, прешься в Китай, договариваешься о строительстве своих заводов, договариваешься о развитии бизнеса. Понятно, для бизнеса это хорошо. Но хорошо ли это для государственных интересов? Фактически давать своему прямому врагу дополнительный ресурс, дополнительные технологии, потому что именно ограничение технологий для Соединенных Штатов важно было в разрезе Китая. То есть Китай же постоянно говорит, что, что это, вы санкции вводите, технологическое сдерживание, запрещаете экспорт новых технологий. Так делать не нужно. А Соединенные Штаты говорят: а вы тогда не помогаете всему диктаторскому этому кодлу, начиная там с и, и Северной Кореи, Ирана, России. Красота. Ну, в общем, здесь идет битва уже довольно жесткая. А Илон Маск молодец. Макрон, кстати, тоже будет там катать по своим елисейским полям Си Цзиньпина пытаться его переубедить, он какой-то Макрон, вот у него как-то волнами, то он жестко так, ядерный щит для Европы, войска в Украину, то наоборот, сейчас я такой, ну, это характерно для молодых, может, политиков, сильно амбициозных. Сейчас я настолько красноречивый, я смогу переубедить Си Цзиньпина, Путина смогу переубедить. А когда сталкивается лицом к лицу с этими э, хитрющими просто э, по, э, ну, вот, лидерами каждой своей страны, да, то в, в случае Путина террориста, э, то тогда он понимает, что они же мыслят совершенно иначе. Ты, Макрон, сегодня есть, завтра тебя нет. Ты, Байден, сегодня есть, завтра тебя нет. Я видел, как... Я видел Клинтона, я видел Буша-младшего, я видел два раза Обаму, я видел да я всех видел и увижу еще после тебя всех. Я у себя правлю в стране, пока я не склею ласты. А ты временно. Вот так, так что у них разное мышление и разные вот эти временные отрезки, которыми они мыслят. Поэтому, к сожалению, эта иллюзия, она характерна для молодых политиков, которые еще не понимают, что их просто разведут как котяк, а потом, когда он поймет это, его каденция уже закончится, потом разводить уже следующего будут. Та-та та але життя все на свої місця розставить і протверезить. Борисе, дуже дякую за цю розмову. Спасибі вам, що ви знаходите час. Дякую, що кожен день разом із нами. Завтра ми побачимося в ефірі 24-го об 11.30, тож, друзі, ви теж приходьте, будь ласка. Ну а хто не встигне, буде і в Ютубі в форматі вирізаному вже з ефіру. Наша розмова. А в п'ятницю ми для вас взагалі сюрприз готуємо. Але сюрприз він на те і сюрприз. Щоб його не анонсувати, дякую дуже. Борис Тізенгаузен, політехнолог, ірина узлова була разом із вами. Бережіть себе, підписуйтесь на YouTube Бориса, Можна знайти його в описі під цим відео, великими синіми літерами, після знаку собачка. І на Ютуб 2.4 четвертого саме ваша підписка дозволяє нашим розмовам просуватися його мережами, та й просто дуже приємно, коли ви разом із нами. Побачимось.